Здравствуйте, уважаемые телезрители. Сейчас вы видите фильм о том, как была решена проблема гудения гидроусилителя. Но прежде всего несколько слов хотел сказать. Дело в том, что я изначально пошел по неправильному пути, по сложному пути, хотя все оказалось намного проще. Гудение гидроусилителя наблюдалось, когда поворачивалось колесо, то есть когда мы вращаем руль, начинается гудение, которого по идее не должно быть. Колеса должны поворачиваться тихо и очень мягко. У меня они поворачивались с гудением и довольно тяжело. Я думал, что причина кроется где-то в редукторе или в насосе гидроусилителя, поэтому закупил ремкомплекты, перебрал и то и другое. В результате, когда собрал, такое же гудение оно и осталось. И только потом мне ребята там тоже подсказали. Я просто попробовал повернуть колеса, подвесил машину и просто попробовал повернуть колеса. Они, как оказалось, очень туго поворачивались. То есть шаровые опоры или шкворни там, у кого как, могут быть забиты, они могут быть мертвые. И в данном случае у меня они были мертвые. И только после того, как я разработал шкворни, то есть я их пролил жидким ключом, снова прошприцевал, покрутил колеса туда-сюда, вот только после этого, после того, как они вручную стали легко крутиться, после этого гудение гидроусилителя исчезло. Значит, поэтому не стоит слишком пенять на редуктор там или насос. Вот сперва проверьте эту простенькую причину. Она может быть в этом кроется. Теперь отправляемся в гараж и смотрим, как все было. Давайте послушаем звук гудения гидроусилителя, типичный. Значит, вот я поворачиваю руль. И вот слышно. То есть вот с этой проблемой мы будем сейчас бороться. Так, друзья, давайте попробуем провернуть колесо. Как видите, оно должно сейчас свободно поворачиваться только на шкворнях. Я уже пролил там жидким ключом нижнюю шаровую. Давайте попробуем его повернуть. Вот еле-еле. Вот так вот я его поворачиваю. Вообще оно должно ходить практически свободно. Поэтому я сейчас буду еще и еще проливать, пока не добьюсь нужного эффекта. Так, ну теперь давайте прольем верхнюю шаровую также жидким ключом. Вот так вот. Пусть оно там хорошенько все промажется. Ну, друзья, для сравнения, вот давайте посмотрим, как поворачивается поворотный кулак боковой тяги. Вот видите, в принципе, его можно повернуть даже пальцем. Вот примерно так же должны работать и шаровые. Но они у меня работают очень туго. В принципе, все усилие гидроусилителя тратилось именно на проворот самих колес в шкворнях. Так, ну теперь давайте прошприцуем колесико.
Так, друзья, после получасового расшатывания, разрабатывания шкворней, как бы стало полегче колесо крутиться. Ну, не могу сказать, что еще идеально, но уже значительно легче. Это я чувствую. Поэтому будем заканчивать. В принципе, то, что оно не слишком легко поворачивается, означает еще и то, что не изношены шаровые опоры. В принципе, они не должны быть изношены, поскольку я их менял лет 5 назад. Так, друзья, ну давайте проверим, значит, после разработки шкворней, как сейчас поворачивается колеса. Я выгнал машину, там сейчас она практически холодная, рулем особо не крутил. И значит, первое, что нужно нам сделать, это сперва прокачать воздух. У меня машина стояла неделю в гараже, то есть там скопился воздух. Чтобы прокачать воздух из гидроусилителя, просто поворачиваем колесо в крайнее положение, туда-обратно несколько раз. Ну, как вы слышите, немножко он гудит. Ну вот, чем больше мы сейчас покрутим, тем менее слышно будет его гудение, то есть воздух выйдет. Раз. Ну, как видите, значит, колеса поворачиваются довольно легко, без рывков. Ну вот, я думаю, достаточно. И просто сравните сейчас тот звук, который будет получаться. Вот сейчас я как бы воздух выгнал из гидроусилителя. И вот давайте попробуем. Ну, как бы слышно, да, немножко он погудит, но все-таки не так, как это было раньше. Что я хочу сказать? Сейчас выключу машину. Что я хочу сказать? Что прежде чем начать перебирать насос, прежде чем начать перебирать и лезть сюда, перебирать сам рулевой редуктор, ребята, нужно проверить шкворни. То есть снять колесо и попробовать его вручную покрутить. Я перебрал на своей машине весь гидроусилитель, и результат был такой же. Только после того, как я случайно обнаружил, что у меня колеса практически мертвые, то есть их вручную повернуть было очень сложно. После того, как я пролил шкворни, снова их зашприцевал, разработал, вот только после этого стал более-менее нормально работать гидроусилитель. То есть никакого гудения практически не наблюдается. Ну, значит, что? Желаю всем успеха, удачи.